Секрет, который меняет все. У меня есть одно правило, которое изменило все в моей работе с брендами. Я никогда не пишу им первое. Никогда. Я много видела, что даже составляли списки, куда можно написать брендам, и они одобрят вам сотрудничество. Я решила изменить парадигму. Вместо того, чтобы разбрасываться, я сфокусировалась на качестве своего контента. Я делала то, что люблю. Так хорошо, как только могла. И знаете что? Бренды начали находить меня сами. И мне это дало невероятную силу. Силу выбора. Я сотрудничаю только с теми, кто действительно разделяет мои ценности. Напишите первыми или ждете предложений. Жду вашей истории в комментариях.